Всем привет! Сегодня второй день весны. На улице потихонечку снег сыпет, пушистенький. Потихонечку появляться начали сосульки. Хоть и днем вроде как бы и мороз, а все равно уже солнышко пригревает. И потихонечку начинают сосульки расти. Так, ну мы сейчас пойдем посмотрим, что там пчелки. У нас улей затих. На ночь открывал дверь. Температура не намного, но понизилась. Всего лишь на 1 градус. Плюс 7 градусов тут. Так что вот сейчас посмотрим, сколько у нас израсходовали корма. Попробуем 50 грамм. Поровнее немножечко поставим. Вот, поставим так. Минус 50 грамм за сутки израсходовали у нас вот эти вот пчелки. Так, давление у нас понизилось, 759 миллиметров стало. Так что поэтому снежок сыпет. Так, ну интересный улей вообще. То будет по-страшному, то тишина. Все, вот сейчас сидит, еле слышно, где-то там одна пчелка мужикнет и все. Интересный друган у нас. Так, ну а больше вроде бы ничего, все по-прежнему. Иногда где-то пчелки гудят, больше ничего. Но свет включил, возможно, реагирует. Так что вот так вот. Ну на этом все. Всем пока.